Всем привет! У нас первая вылазка в город. Я тут газельку реставрирую. Кое-что нужно закупить. Купил не все, не к всему был готов. Поэтому прокатимся в город. Посмотрим.
Вот именно на этом светофоре мечталось. Едем в парикмахерскую, подстрижемся, а дальше будем делать дела.
Нашарили из Леруа. Едем в старый город сейчас. Надо купить фары на газель. Правда, как я их повезу, не знаю. Ну все, вроде все дела сделали. Только фару не купил, блин, на Авито не отвечает. Что за привычка, блин? Ну ладно, я в среду поеду мотоцикл на учет ставить. Заеду, еще фары куплю. А так, в принципе, по городу понравилось кататься. Ничего так. Чувствуешь себя свободнее, ты в машине. Сейчас опять домой. Ну, преимущество, конечно, то, что в пробках вообще не чувствуешь себя беспомощным, правильно, вот так вот сказать, да. Едешь и едешь.
заправиться.